Всем доброе утро. Еду снова на дачу. Второй день подряд. Татьяна пока дома. Вперед, надо косить. Очень дел много. Сегодня будет жаркий, 30 градусов обещали, ну на солнце значит 45. Рыбаки отдыхают. И пес отдыхает. Непредвиденная остановка. Видите, уже по утру видно по утренним часам, что будет пекло. Хорошо с ветерком. Район начинается за Муховечча, по-белорусски. Новый микрорайон. Я уже недалеко от южного городка. Новые дома вплотную соединяются с городком. Смотрите, какая красота открывается нашему взору. Церковь. Ну, здесь у нас кладбище. И новые дома. За кладбищем здесь идет сквер или парк правильный, тысячелетия города Бреста. Южный городок. Вот за этими уже новыми домами начинается. Ну как все. Махом все построили. Быстро. Три, 55, 19, 17. Это четная сторона.
подъехал к району, где живет моя сестра, уже начинается частный сектор. Как я говорю, уже город подступил совсем близко к городу. Хотя и дача у нас тоже считается черта города. Но когда частные дома, кажется, что это уже деревня какая-то. Так. Едем мы вниз. Едем. На пути у нас препятствия. Успешно все преодолеваем. Едем дальше. В недалеком будущем и здесь скоро будет дом стоять. Может быть, даже в этом году. Скорость не превышать. Всегда любуюсь этим домом. Красиво они сделали, особенно вокруг дома. Вот через пару домов налево сестра живет, Наташа. Интересно, этот поселок коттеджный Гершонами считается или нет? Чувствуется, что день жаркий будет. Одел панамку, голова мокрая. Снимаешь панамку, солнце печет. Детский сад. Вот где хранится весь инвентарь. Все зимние игрушки большие, шары, которые потом выставляют на площади Ленина. Так. Это идет. Черешня поспевает уже. Впереди у нас магазин вновь отстроенный, ветлечебница. Сегодня она у нас по правую сторону. Вот и магазин. Надо купить воды еще. Купили воды. Все, что надо. Продукты у озера. Улица Владавская. А вот и озеро с левой стороны сейчас сразу будет. Вот и наше озеро любимое. Любимое, красивое.
Знакомые козлята, знакомые ребята. Соседи уже приехали, и я на подъезде, на подходе. Борьба с травой, вон шунька идет уже. Шуйка. Добрый день!